Народ, всем привет! Вы только что услышали звучание лазерного TRIGMIC второго поколения. То есть он здесь с Bluetooth, вот, и можно загружать свои звуки. Звук в этот раз я записал в линию напрямую, короче, в телефон. К телефону была подключена звуковая карта под названием iRig Pro Duo. Вот, телефон у меня Galaxy A52. И таким образом я записал заводские звуки, которые находятся в этом TRIGMIC. Вот, в общем, вот так он звучит. И всем спасибо, всем пока.